Доброе утро, малышок! Как тебе спалось? На улице облака и дует ветер. Хотя скоро уже и лето. Стоит ли рисковать и идти как есть? На улицу? В том, что ты ходил вчера. Заботься о своем здоровье. И посмотри погоду на сегодня. И если погода плохая, лучше подготовиться заранее. Да-да, мой малышок. Легкая куртка или зонтик помогут спасти тебе выходные. А они бывают очень-очень интересными. Тем более, если не лежать в кровати. Пробуй новое. Подписывайся и ставь лайки. Помни, папка плохого не посоветует.